Но без первой струны в качестве третьей песни я, пожалуй, могу сыграть только одну песню. Моя любовь сидит на кухне фиолетовых клубах. Я раздолбал ее надежды молодые в пух и прах. Она хотела кавалона с белым лебедем лететь. А ей приходится над грязной сковородкой корпеть. Это не жизнь, она думает, это не жизнь. Жизнь, моя милая, именно вот это жизнь. Моя любовь сидит на кухне в фиолетовых клубах. А я разлегся на диване и чешу себе пах. Она мечтала о слиянии энергии неяния. А вместо я в соседней комнате валяется пьянь. Это не жизнь, она шепчет, это не жизнь. Ой, жизнь моя хорошая, именно вот эта жизнь. Ла-ба-ба-ба-ба, ла-бам-ба-бам-ба, ба-ли-ли-бам-ба-бам-ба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 -
Я еле-еле поднимаюсь, в темноте ищу штаны. Обрушив кресло, понимаю, что штаны не так важны. Я открываю дверь на кухню, говорю, да ладно, брось. При этом локтем рефлекторно прикрываю себе нос. Это не жизнь! Она кричит мне, это не жизнь! Ой, жизнь моя хорошая, боюсь, что это жизнь. Потом мы курим с ней на пару до 6 часов утра. Мы так курили год назад, и мы курили так вчера. До утра мы ищем корень наших горестей тебе. И, разумеется, находим его именно во мне, но это жизнь. Что делать, жизнь? А я не протестую, я знаю жизнь. Вам-бам-па, ва-па-па-па-па-па-бу, вам-бам-па, ва-па-па-па-па-па-бу, вам-бам-па, ва-па-па-па-па-па-бу, вам-бам-па, ва-па-па-па. Ей сильно полегчает, когда она узнает жизнь.